смотри. Всем привет, друзья. Мы записываем голосовое видео по Роблоксу. Блин, а где мы? Надо вернуться, чтобы подписчики видели, как вы проходили. Сегодня мы без Макфредди Троид Про, потому что у него, короче, появились тоже дела. Но не бойтесь, мы его за это в следующем видео затроллим в какой-то игре, потому что он, как обычно, нам испортил все. Сегодня со мной только, и представься еще раз, вот ты был в прошлом видео по Майнкрафту. Да, я, короче, меня только там было мой двойник, а так меня зовут Андрей Кру 2014, крутой, да, я крутой. Вот, видите, какой он крутой. Ну и с вами, как всегда, я, Андрей Про Маугу. Пойдемте проходить. Погнали, это так сложно вообще. Ну не надо сарказма, это сейчас будет сложно, пока легко, да. Подписчики, вы напишите в комментариях, как у вас еще дела. Мы все прочитаем, поставим. Я поставлю каждому лайк на комментарий. То, что понравилось автор. Да, вот. Андрей, как ты думаешь, мы это обе пройдем или нет? Ну, надеюсь. Ну, я тоже надеюсь. А еще я надеюсь, что у нас записывается видео, иначе мы в пролете лошары тупые. Но если оно не записалось, то у меня уже нет сил записывать новое видео. Будем вечером снимать и разбираться с программой для записывания видео. Да не, у меня, я сейчас записываю. Ну да, если, в общем, ребята, вот даже, вот ты слышишь меня, да? Если видео выйдет от лица этого Андрея Про 2014, если видео выйдет от его лица, значит у меня не записалось видео и, ну вот, короче, знаете, если что, значит просто у меня не записалось видео. Не переживайте, я жив. Кстати, ребята, по-моему, вы набрали, этот, Андрей 2014, они набрали 5 подписчиков или у вас 4 пока тут? Давай я посмотрю, если Давай, посмотри. Посмотри в ютубе наш канал. Ну, в общем, ребята, кто... нет! Ё-моё! Блин. В общем, ребят, кто сейчас... Что такое, блин? Так, понял. Почему ты так чихаешь? Почему ты так чихаешь? Не, ну, такой вот я по жизни. А ты где, Андрей? А вот. В общем, ребят, кто после этого видео сейчас, кто сейчас подпишется, будет 5 подписчиков, тому мы разыграем тому мы разыграем, короче. Да блин, как сложно. Ой, что происходит? Помогите. Ладно, не буду. В общем, давай, Андрей, постоим, расскажем. Тот, кто сейчас подпишется 5-м подписчиком, тот получит приз. Во-первых, я распишусь ему на стенке в ВК. Во-вторых, короче, он снимется в одном нашем видео. Ну, там созвонимся, снимется наше видео и, возможно, ну, невозможно, смотря какая игра, короче, мы ему задонатим в ту игру, в которой будем снимать видео. Вот, поэтому, если еще не подписаны, сейчас подпишись, потому что нас смотрит 90% людей без подписки. Мне лень монтировать то, что это правда, ну, поверьте. Блин, ты чё? Давай я буду монтировать, а он... А как ты так круто проходишь? Ой, ай! Андрей, а давай я буду монтировать, потому что у меня есть просто программа для монтирования. Да, блин, тоже есть, ну давай, пока что наши подписчики, будут посмотреть такое. Кстати, Андрей. Что? Как ты, вот, ты, как тебе сказать, даже, ну сейчас вот, я, ну давай проходим. А как это, просто идти? Или перепрыгивать зеленую?
А просто Конечно, идти. можно идти. Да. Ой. Блин, я упал. Блин, я умер. Как же печально. Блин, не прыгай. Да хватит чихать. Ты чё голым, что ли? Андрей, а ты любишь сухарики? Да, люблю. А ты знал то, что недавно кириешки выпустили новый вкус недавно кириешки выпустили новый вкус с свининой вместе с картошкой. Кириешки. Вкусные сухарики на каждый день. Но у них новый вышел вкус. Если ты купишь их на их сайте по моему промокоду Андрей Маумгуму на английском большими буквами, то ты получишь 5 пачек новых кириешек. Они есть в каждом магазине России. Заходи, покупай кириешки. Спонсор этого видео. Да, хорошо. Я прям с радостью пойду и потрачу сейчас свои деньги на эти кириешки. Альга, паду, бро.